Привет, всем привет еще раз. Ну, давайте в первую очередь познакомимся. Меня зовут Александр, никнейм Афалан. Я играю исключительно в подлимитную Амаху 4 карты. И раньше играл в кэш, когда совмещал с основной работой. По профессии я инженер-схемотехник, или инженер-электронщик. Но покер вошел в мою жизнь и постепенно вытеснил основную работу все больше и больше, когда достигал каких-то результатов, поднимался по лимитам, все меньше я был заинтересован в том, чтобы оставаться на своей рабочей деятельности. Хотя по команде, коллективу скучаю, скажем так. Вот. Я ушел в кэш какое-то время играл, потом познакомился с турнирами, попробовал, посчитал, что это мое. И результаты турниров, ну, кто, может, видел мой график, тот знает. Если знакомы, то знакомы. Кто не знакомы, то на Шаркскопе вот такой у меня график. Я с ГГ исключительно. Я играю на ГГ Network, на руме Покерок. И показываю вот такие результаты. Всем еще раз привет, зовут меня Александр. А, на этом канале я веду стримы как игровые, так и тренировочные. Тренировочных, правда, провожу мало, в основном на Discord сервере, но тоже взял некоторую такую творческую паузу, поскольку достаточно много всего, чего нужно делать. Сегодня мы посмотрим турнирный префлоп, и турнирный префлоп по, по Амахе, он как бы довольно сложный. Мы попробуем взять как азы, да, для тех, кто только знакомится с Амахой, кто только знакомится, возможно, даже с покером, поскольку я думаю, что это видео буду выкладывать на YouTube для общего их доступа. А, Кто только вот, может, переходит из холдома и хочет примерно оценить, как что играть. Там, туз король 7-3 это рука открытия или это инстапас, в какой позиции. И будем двигаться по направлению от простого к сложному. И смотрите, да, вот двигаясь по направлению от простого к сложному, давайте тогда в целом зададим себе вопрос вообще, а зачем? Почему Амаха, почему, зачем играть? Якудза, Антон, привет. Привет. Почему Амаха? Если сравнивать самые популярные покерные дисциплины между собой, Холдом, Амаха, э, техасский покер, китайский покер на нас и Амаха Хай-Лоу и дальше, там Амаха 4 карт, 5 карт, 6 карт, все вот эти дисциплины, то на первом месте, конечно же, Холдом стоит, а на втором уже довольно долгое время, десятилетиями находится Амаха. И если говорить про Холдем, который самый популярный, в котором больше денег, понятное дело, больше игроков, то порог вхождения в такую дисциплину тоже достаточно высокий. Нужно потратить X времени, чтобы выйти на достаточно хороший уровень. А если же говорить про Амаху, то этот X, он намного, ну, по моим субъективным оценкам, он намного меньше. То есть здесь, несмотря на то, что денег по сравнению с Холдомом меньше, но здесь и пул игроков в турнирах, например, меньше. А, Игра более интерактивная, больше комбинаций собираешь, больше какого-то экшена, больше движа, и в целом это привлекает в том числе и новых игроков, которые хотят собирать комбинации. Они хотят просто там на паре кого-то выбивать, на король хай выбивать, блефовать. А Амаха это игра сет в full house, например. Стрит в сет, стрит full house, ну и так далее, да, то есть это комбинации здесь собираются намного чаще, и это интересует игроков, поэтому Амаха довольно интересная в плане как самой игры в нее, так и в плане развития в ней. То есть можно взять себе, заложить какое-то время на обучение, и вы окупите это время и вы эти вложения быстрее, чем в холдинге. Поэтому турнирная дисциплина Амахи, она довольно интересна как бы, в потенциале для изучения. То есть цель как бы зайти в покер и начать выигрывать, да, и как бы выигрывать деньги. Зачем мы в покер играем, чтобы выигрывать деньги? И э,
Чтобы в турнире как-то себя показывать, чтобы как-то быть конкурентоспособным, понятное дело, нужно начинать с префлопа. Цель узнать префлоп, узнать, какие стартовые комбинации идут, какие карты в Амахе стартовые руки считаются хорошими, какие считаются мусором, и будем двигаться от этого. Когда я начинал играть в Амаху, в целом заходил в нее, я понятия тоже не имел, что такое рандаун, что такое врап, что такое, собственно, гадшот, ну, гадшот, понятно, это двусторонка, 20-аутный врап, 17-аутный врап и все вот эти, вот эти покерные термины, которые относятся к Амахе. И я начинал тоже от очень простого, и новичкам, прям таким сильно начинающим новичкам, которые только, возможно, даже в покер заходят, я бы посоветовал начать с системы Хатчинсона. Возможно, даже многие покерные игроки не знают о ней. Я начинал именно с нее. Система Хатчинсона представляет собой некий набор, ну, давайте вот так, я зачитаю, как это в Википедии. Система, разработанная для новичков в покере, помогающая определить силу любой стартовой руки и принять решение, как ее разыграть. Вот он, чтобы лучше было видно, давайте вот так покажу. Да. На основе ее можно принять решение, собственно, разыгрывать руку или нет. Я работал именно по ней. Я вот начинал именно с нее. Система Хатчинсона есть. Опа. Drawing Dead, привет. Drawing Dead это группа, которая только что исполняла джингл, так сказать. Привет, привет, рад за фоллоу. Система Хатчинсона есть, привет, для техасского холдома. Каждый, кто играет в холдом, может прикинуть, насколько она рабочая, да, то есть насколько я думаю, что вы про нее не слышали, но, собственно, оценить, насколько она рабочая, вполне можете. Так, обратным ходом. А вот система Hutchins для Mahi High. Берется стартовая рука, и за каждую карту в этой руке начисляются очки. То есть мы берем руку. Если на руке ровно две карты одной масти, то есть это если пара у нас, да, то даем 8 баллов за туза. Нет, вот если пара. 18 баллов за туза, 16 баллов за королей, 14 баллов за дам. Если на руке ровно две карты одной масти, следует добавить балл, основываясь на достоинстве старших из них. 8 баллов за туза, 5-6 баллов за короля, дам. Ну, то есть, условно, если у вас туз, король 8-5, то вот за туза мы получаем 8, за короля 6, уже 14. Ну и 8-5 дают еще 2 и 1. То есть это суммарно дают 17 очков. Вот мы взяли 17 очков за эту руку. Туз-король 7-4 или туз-король 8-4. И еще есть вычитание. Если на руке есть две карты одной масти, то следует произвести подобный расчет для каждой из мастей. Если на руке более двух карт одной масти, то минус 2 балла. Сложная такая запутанная система. Но если взять, соответственно, блокнот, все это расписать, начать рассчитывать каждую стартовую руку, вы довольно быстро придете к тому, что эта рука набирает 33 очка, это 36, и уже можно построить какое-то ранжирование в стартовых комбинациях, чтобы отталкиваться уже от этого. Самой стартовой точкой, да, вот при изучении Амахи можно взять эту систему Хатчинсона. И в качестве примеров тоже расписано, как делать подсчет очков, и есть на YouTube разного рода видео, как в Амахе, собственно, вот эти карты считать. Я начинал с нее, наверное, первые 2-3 тысячи раздач я сыграл в кэше даже с ней. Да, то есть я брал там руку, сидел, считал, там, туз, король, 8-5, пас. Не вдаваясь в то, что какая позиция, не вдаваясь, там, open идет у нас или мы трибетим, да, вот именно по примерной силе руки. Ну, это совсем такая база, когда мы только ознакомливаемся с очень новыми для нас комбинациями, когда в покере совсем ничего не понимаем, только хотим войти, можно пользоваться этим. Но, понятное дело, мы, поиграв уже 5-10 тысяч раздач или перейдя из холдома, это уже для нас не так актуально и надо двигаться дальше. И переходя от простого к более сложному, давайте перейдем уже к тому, что на текущий момент представляет наш инструментарий для изучения. У меня есть подписка к обучающему курсу Mastermind.
по Амахе, да, то есть это, если не лучший, то один из двух лучших. Run It Once и Mastermind, два самых, наверное, популярных, самых лучших ресурса для обучения. И у Mastermind есть тренажер. В рамках тренажера там выложены симуляции, и в симуляциях находятся ответы и решения со стороны солвера. То есть солвер это такая некая программа, которая делала расчеты и на основе миллиона итераций расчетов нашла лучшее решение. То есть условно компьютер сам с собой играл миллиард раз и понял, что в данном случае лучше всего разыгрывать именно так. Симуляции есть как для кэша, так и для турниров. И вот для турниров мы сегодня как раз посмотрим. Мы будем двигаться по вот этим симуляциям. Перед тем, как переходить к ним, хочу сказать такую важную вещь с точки зрения турниров и составляющих турниров. Да? То есть что такое турнир? Это нам от начала до конца, вот как мы только зарегистрировались в турнире, внесли баин, внесли плату за турнир, мы находимся, возьмем в самом начале турнира, первая стадия, первые блайнды, первый уровень блайндов. И от начала до конца нам нужно дойти собственно, до первого места, наша основная цель. И по мере течения времени блайнды будут повышаться, и блайнды будут меняться. То есть 10 тысяч стартовых фишек на первом уровне могут равняться глубине 100 блайндов. Это там огромная глубина, а через 30 минут это будет уже 50 блайндов. Через час это будет уже 30. То есть одна и та же стартовое количество фишек, оно будет постепенно падать. И это значит, что в турнирах нужно динамически подходить к своему диапазону. Splendid Jaguar, привет, рад фоллоу твоему. Том Гейм спрашивает, мастер-майнд с постфлопом? Да, мастер-майнд с постфлопом, здесь есть постфлоп, и даже для турниров его недавно ввели, что очень, как бы, прям на, на грани того, что это произошло недели 3 назад, то есть вот-вот. И будет обновляться. В рамках интереса у них турниры есть, поэтому есть постфлоп и будет больше. Я говорил про то, что в тур... Так. У нас так много фоллоу. Привет, волшебство. Наверное, буду даже отключать. Спасибо за фоллоу. Буду отключать звуковое уведомление, раз мы сегодня тренируемся. Соответственно, очень важно в турнире варьировать свою стратегию от глубины стека. То есть, если мы вначале у нас глубина 100, дальше 50, дальше 40, 30 и так далее, нужно очень хорошо уметь балансировать. И та рука, которая игралась в стаблендах, она уже может и обязательно будет, возможно, не играться или, возможно, начинать играться в другой глубине. И поэтому нужно иметь хотя бы примерное представление, какой костяк рук играется, да, с какой позиции этот костяк рук будет разыгрываться, где нужно расшириться, где нет. Ну вот мы начнем с таблайндов. И опять же, до того, как перейдем уже непосредственно к категориям, я хочу поговорить про вот это движение по глубине блайндов и на примере на примере того графика, который лучше всего это иллюстрирует. Вы, наверное, знаете, что такое эффект Даннинга-Крюгера. Скорее всего, в курсе, да, что это такое. Это довольно известно такое, как метакогнитивные искажения. Давайте прочитаем это. И, как бы, в принципе, если кто не знает, это будет полезно узнать. Метакогнитивные искажения, которые возникают, когда человек, имеющий низкий уровень компетенции в какой-либо теме, начинает мнить себя знатоком этой темы. При этом он делает ошибочные выводы и принимает неудачные решения, но не осознает своих ошибок из-за неполноты знаний, умений и навыков, приходя к ложному определению пределов компетенции и завышенному представлению о своих собственных. А высококвалифицированные люди, наоборот, склонны занижать оценку своей собственности, страдать от недостаточной уверенности. И есть такой график, который такой довольно эмпирический, насколько я понимаю, получен, но в любом случае он хорошо отображает вот этот эффект, который заключается в том, что, сейчас я это покажу более наглядно, да.
Справа, да, будет хорошо видно, что чем больше у нас увеличивается знание и опыт, у нас сначала вырастает уверенность, мы считаем, что мы все понимаем, мы становимся экспертами в этой области. Потом происходит нечто, да, и нам условно обрывают крылья. Мы в каком-то в какой-то момент можем поговорить с реальным экспертом, посчитать, что мы по сравнению с ним совсем ничего не понимаем, и у нас уверенность в наших знаниях сильно будет падать, несмотря на то, что фактически знания появляются, да. И вот то, что происходит, называется долина отчаяния, когда мы считаем, что мы некомпетентны совсем. И с пика глупости падаем в долину отчаяния. И дальше, по мере накопления знаний и опыта, происходит некая балансировка того, что уверенность вырастает снова, да, и в конечном итоге, когда мы становимся действительно экспертами, имея хороший набор знаний и опыта, у нас и хорошая уверенность, да, вот в эту точку приходим. То есть, если говорить об этом эффекте, это про то, что уверенность растет не по прямой относительно мудрости, а вот через вот такую кривую. И почему я привел этот и почему я привел этот эффект как хорошую базу? Он отлично отображает нашу стратегию в турнирах. Сейчас это покажу. Хочу найти картинку, которая лучше всего подходит. Привет! Привет, Арабино Галактан. Привет. А, Эта картинка, по моему мнению, достаточно хорошо отображает стратегию, которую нужно придерживаться с точки зрения префлопа в турнирах. И если говорить о том, я походу в долине отчаяния, говорит Дровин Дед. Да, бывает, с нами со всеми такое было. Если говорить об этом графике и что поставить по оси X поставить время. Что в турнире двигается от старта турнира до, соответственно, окончания, до хедзапа. Здесь мы поставим хедзап, когда мы остаемся один на один уже с противником. Вот эта точка, это у нас бабл. Бабл. Я букву Б поставлю. Буква Б. Сложно рисовать мышкой, правда. А вот это у нас будет условно финальный стол. Final table. Сейчас я все поясню. То есть вот это bubble, это final table. А по оси Y у нас будет тайтовость. Давайте так напишем. Тайтовость, запятая, и будет измеряться она в процентах. И вот эта точка, условно, это будет 100. Пусть будет 100, ну, условно мы считаем 99. Вот так. И теперь давайте более подробно про это расскажу. Когда мы начинаем турнир, наши фишки стоят стартовых фишек, и вот в этой точке, когда мы играем с самого начала турнира, когда фишки стоят своих денег, мы играем как будто в кэш без рейка. Да? Мы знаем, что в турнире рейк платится с самого начала в виде баина, точнее, баин плюс рейк. Мы отдали рейк, и дальше в каждой раздаче он не участвует. Есть еще анты в турнирах, но анты как бы больше влияют на нашу стратегию с точки зрения общей игры, общей лузовости по сравнению с кэшем, но в целом, то есть с точки зрения концепта, мы играем как будто в кэш. Вот есть фишки, есть потенциал на вылет у любого из игроков, и когда он вылетает, он просто идет, докупается, снова получает эти же фишки и снова играет на них с их стоимостью. Чем позже происходит ну, чем дольше идет турнир, чем ближе турнир идет к концу, тем фишки становятся ценнее. То есть, когда вы в самом начале закупались на баин 10 тысяч стартовых фишек, условно давали вам 100 блайндов, на 40-й минуте уже дается 50 блайндов в пересчете на блайнды. То есть, уже меньше, уже каждая фишка стала дороже. И в соответствии с этим, когда каждая фишка становится дороже, вам нужно уже играть чуть более тайтовый диапазон. То есть та рука, которая приносила до этого вам
0,15 ББ, да, и 15 ББ на 100, да, если вы там 100 раз эту руку сыграли, то по мере продвижения по времени в турнире эта рука уже перестанет приносить в пересчете на деньги. Если она с точки зрения фишек приносит все так же 15 ББ, 0,15 ББ, то с точки зрения денег она уже в пересчете приносит 0,11 ББ. То есть одна и та же рука, которая игралась раньше и приносила 0,15, теперь она приносит в пересчете 0,11. И чем позже в турнире, тем она приносит меньше. Да? То есть вылет из турнира и заново заход в него, он, соответственно, стоит дороже для нас. И на бабле это проявляется больше всего. Человек, когда вылетает на бабле, он не попадает в призы точно, все остальные попадают, и, собственно, каждая фишка потерянная на бабле, да, вот стоимость фишки, стоимость каждого чипа на бабле, он максимальный. То есть, если ты вылетел, а все остальные попали в призы, соответственно, твое решение ну, должно быть настолько обоснованным, если вот уйти от фишек, от всего, твое решение должно быть настолько обоснованным, что риск, который ты принял во время бабла, когда 101 человек, 100 в призах, и один ты вылетаешь, допустим. Да, вот тот риск, который ты принимаешь с какой-то рукой, он должен быть настолько обоснованным, э, что ты его принял. Ну, да, он должен быть он должен быть обоснован. Да, то есть он должен быть подкреплен деньгами, которые ты получишь. Соотношение риска и риск-реворд. Да. Соответственно, одна и та же рука, типа туз король 7-3, условно. В начальной стадии она бы игралась, а в поздней стадии она уже перестанет играть. И вот на бабле, если иметь в виду, если по оси Y откладывать тайтовость, то вот эта тайтовость, она уходит на максимум. Вы уже должны отказываться от руки там туз дама 5-3. Она уже не играется. Должны отказываться от руки валет 10-8-5. Она уже не играется. Вот здесь она игралась, вот в этой стадии. А в этой стадии все, мы от нее отказываемся. И если смотреть расчеты солвера, он может в 8 блайндах выкидывать все, кроме тузов. На прямом бабле, где 10 человек осталось вот у вас, он все, кроме тузов, будет выкидывать. Потому что порог по эквити настолько высокий, что нужно отказываться от всего. Прошел бабл, вылетел человек, и мы попали в призы, и вот и в призах теперь уже у нас руки условно развязаны, потому что пейджамп, каждый пейджамп, он не такой большой, там 15 человекам платится одно и то же, потом пейджамп 1/10 боина условно, поэтому рисковать снова можно большим количеством, да, здесь, по идее, здесь должен быть вот такой спад, условно прямая, а потом уже идти на рост. Поэтому график здесь, конечно, не соответствует максимально, потому что должен быть вот такой срез. Но он просто лучше всего отражает суть. И переходя на финальный стол, когда пейджампы становятся снова тогда достаточно большими, вылет одного человека он приводит к тому, что 2-3 пейджампа происходит, то в данном случае мы тоже должны играть намного более тайтово, намного более селективно подходить к своим рукам. В целом, если вы играете в турнирный покер, вы и так все это довольно хорошо знаете. Но кто из кэша и кто хочет посмотреть на турниры, когда я переходил в турнир, я ничего этого не знал, и только спустя недели, месяцы для меня это все открылось. Вот, это такой маленький экскурс в турнирный покер, и, соответственно, мы будем смотреть под этой призмой. Мы будем смотреть, что играется в начале, что играется в поздней стадии, и начнем сейчас сначала со 100 блайндов. Все, я этот график закрываю, и перейдем уже непосредственно к просмотру диапазона. Итак, симуляция. Глубина 100 блайндов. Посередине лежит анты 0.8, собранная 0.15 с каждого игрока. Ну, в пересчете, да, 0.9, 0.12, 0.15, как бы не так важно. Но средняя анта, оно 0.8 от разных блайндов. И есть ранняя позиция, есть, собственно, поздняя. Мы возьмем просто middle position как нечто среднее между ранним и поздним и будем тренироваться на ней.
В 100 блайндах открывается 29% диапазона. Каким сайзингом? Сайзингом 2,5. Есть возможность нам потренироваться на сайзинге открытия под бет, да, то есть полный банк ставит 3,5. Есть возможность тренироваться на 20,5. Мы давайте сразу начнем 2,5. Это условно универсальный сайз для турнирного покера. Можно им открываться и в большой глубине, и в маленькой. В маленькой глубине под бетами открываться уже слишком дисперсионно. То есть можно просто от этого и отойти, и сейчас надо начать с этого. Открытие 2,5. И, собственно, посмотрим, какие категории открываются. Это вот первый взгляд сделаем. Понятное дело, что тузы, да, пара, одна пара, двумастные тузы, двумастные короли открываются всегда. Это вот эта категория. А средние низкие пары уже в 57% случаев. Это процентовку сейчас смотреть особо не будем, это не так важно. А Том спрашивает, size 3BB, если дефолт это приемлемо? Если дефолт, да, приемлемо абсолютно. 3 блайнда, то есть как бы это не под ограничение. Главное фолдбэк создавать, и этого достаточно. А категории смотреть непосредственно довольно тяжело и не так продуктивно, и мы перейдем к интерактиву. Сейчас будем с чатом работать, и я вбил в другой инструмент Flow Vision. В Flow Vision я вбил диапазоны. Диапазоны, собственно, открытия SMP, вот та самая ситуация, в которой мы находимся, и давайте посмотрим. Собственно, первая рука, я буквально сейчас нажму случайную руку, и вот первая рука, которая выпадает, валет 973. Допустим, нам раздали руку валет 973, и мы принимаем решение, открывать ее или нет. Роскомнадзор пишет. Здорово, хорошего стрима. Привет, привет, спасибо. Спасибо. А, Нам нужно решить, собственно, мы играем пас или мы играем опеном. Ну, правда, не под бет, да, имеем в голове, имеем в виду 2,5. То есть сайз открытия 2,5. И вот ваше решение, как бы вы играли с такой рукой валет 973. Напишите в чате, у кого есть доступ, кто смотрит не с мобильных устройств, да, или кто может, в общем, писать чат. Вы бы как сыграли с этой рукой, пас или open? Можно и быстро F или R, да, то есть так будет тоже быстрее. Fold пишет Том, Fold пишет Арабино Галактан. Пока два человека только пишет. Вазовский 88 пишет тоже F, Fold. Ну, первая рука попалась несложная, да, в целом, если ее проанализировать, что мы видим в этой руке? Две не самые высокие карты, бродвейная карта валет, довольно средне-низкий 9,7, тройка, все очень плохо связано и одна масть. Это, конечно, в рамках Амахи это мусор. Сейчас мне интересно даже стало, в какой топ процентов диапазона попадает эта рука. Я думаю, это 60-70. То есть это совсем не играбельная рука. Ее даже с поздней позиции баттона открывать не нужно. Это очень-очень плохая рука. То есть валет 9-7-3, Spade, Club. Неважно сейчас масти. Ранкингс посмотрим. И эта рука относится к... Думает? Топ 75, да, это три из четырех карты, три карты лучше, чем это в среднем. Надо подумать, пишет Али. Я знаю, что Али знает ответ на этот вопрос, а он просто подтраливает. Ну, понятно, да, это довольно простая. Топ-71, да, вот, где-то в этом диапазоне находится. То есть это совсем не грабельная рука. Давайте пощелкаем дальше. Понятное дело, это фолд. Vision позволяет посмотреть заодно, вот смотрите, как раз здесь есть комбинации. Например, вот эта комбинация, это радужная, есть точно такая же, только все четыре карты разных мастей. Это пас, однозначно и понятно. Вот наша комбинация, когда три карты в одну масть, это пас. Вот еще одна потенциальная комбинация, это две карты в одну пасть. Две карты в одну масть, это пас. И сочетание, при которой у нас в руке есть две масти, это уже довольно интересная рука, да, с той точки зрения, что вы можете собрать потенциально два флеша на постфлопе. Но это тоже пас. Не нужно себя вот как раз обманывать с такими руками, это все-таки пас. Валет 9-7-4 две масти. Тоже если рассматривать, насколько это открытие, это пас. Валет 9,7,5 тоже пас. Важно еще вот валет 9,7,5 это открытие. Вот нижняя граница. То есть начиная с этой руки можно открывать. Двумастная рука довольно связана. Как вы знаете, конечно, в Амахе очень важна связка, высокие карты, все это важно. Ну, поехали посмотрим уже довольно другую интересную. Тут с валет 10-4.
Вот эта рука уже, конечно, намного более интересна, но здесь проблема в том, что мы находимся на средней позиции, после нас еще будет двое принимать решения, котов, батон, а если рассматривать туза, то туз не мастевой. Туз не мастевой. Поэтому при потенциале, при потенциальном флеш-дрон на флопе, да, когда две креста упадет, и мы можем собрать флеш, наш флеш будет не нацевый. Мы максимум от вальта соберем, а туз червы голый. Том пишет raise. Да, пишите, собственно, fold или open с такой рукой. Это уже довольно, ну, неоднозначное, скажем так. Я думаю, что здесь разделится мнение. Да, пишет open, пишет pass. Алекс Лаки пишет: привет, отлично объясняешь, подскажи, стрим будет по Амахе? Да, будет стрим, я завтра проведу игровой, завтра поиграем в кэш, а сегодня тренировочный. Я еще периодически турниры, собственно, мою основную дисциплину стрим на прошлой неделе играли. Да, поэтому следи за каналом, тут есть экшен, и периодически я выхожу в стримы, насколько есть время. Fold и Race от Арбина Галакта. Я думаю, что это все-таки open, несмотря на то, что не мастевой флеш потенциальный, но все-таки рука довольно хорошая под бродвейные карты. Представьте, на флоп попадает король дама, у нас появится враг. Все-таки слишком сильная рука. И здесь важно понимать как раз здесь важно понимать как раз вот диапазон, начиная с которого мы открываем, начиная с которого мы отправляем в пас. Не, я имею в виду, этот стрим сегодня только Амахи или будет холдом турнир. Нет, только Амаха. Я в холдом не играю, и я там совсем не компетентен. Ничего не понимаю там. Вот, поэтому только Амаха. И как раз с такой рукой можно оценить, где находится диапазон, где заканчивается диапазон открытия. Двумастные руки такого плана, любые сочетания, да, с мастью от десятки, от туза, то есть одна масть с флешом до десятки или с флешом до вольта, это всегда open, тут однозначно и вопросов нет. Это слишком сильная рука, здесь фолдов не может быть. С мастью до туза то же самое, то есть мы от туза открываем любую такую комбинацию. Четверка не такая плохая карта в руке. С двойкой можно уже задуматься, но с мастью все равно открывается. А вот масть от вольта уже под сомнением. То есть как раз с этой категории рук Солвер начал отказываться от игры. То есть вот такую руку мы открываем, а сочетание вали 4, да, вот здесь есть потенциал на стрит флэш, а вот здесь потенциала на стрит флэш нет. Вот и все отличие. Поэтому те, кто писал, что Open или Race, все правы, я считаю. Вот когда мы видим вот такое у Солвера, то, ну, такой микс, сплит, то все правы. И с такой рукой важно понимать, я вот сейчас вам покажу, чем хорош мастер-майнд в этом плане и чем хорош просмотр в Солвере. Вы знаете ценность руки, сколько эта рука приносит вот при идеальном отыгрыше от Солвера, когда он играет вот идеально, как мы, конечно, люди так не умеем, он с этой рукой, вот она наша рука, добывает в этом споте 0.01 ББ. Да, то есть мат ожидания розыгрыша этой руки 0.01. Если ее отправить в пас, то это 0.0, розыгрыш 0.01, то есть при идеальной игре мы что-то там получим. То есть это условная индифферентность, можно такую отправить в пас. И в таком случае, когда, собственно, такого рода руки открываем или открываем, или отправляем в пас, при принятии решений важно анализировать, что происходит за столом. Если здесь сидят тайтовые игроки, да, то это наше ЕВ открытие вырастает, намного больше становится. Или здесь тайтовые, например, здесь адекватные. И наоборот, если здесь лузовые люди сидят, и они будут хоть что откалывать, то открытие нашей руки, конечно, сильно падает. У нас full equity особо не будет на этих людей, а мы будем играть в большой глубине без позиции. То есть это нам совсем не нужно. И с таким мизерным выигрышем это, конечно, опасно. То есть даже три карты в одну масть, но масть от туза получает больше денег, чем эта рука. То есть это важно понимать. Поехали дальше. Туз 976. Тоже достаточно хорошая рука в плане связанности. Напишите, открытие это или пас, open raise или fold. O или F, или R или F.
Три низкие карты, ну, средние низкие. По сравнению с туз 5-4-3, это, конечно, выглядит конфетка. Дикий Дзен пишет, привет. Да, ну как же стальные яйца Вэлли, они минимум 0,5 накидывают, привет. Open, да, да, open. Open, open. Ну, как бы матерые игроки в Амаху, они знают, что это сильная рука, и, конечно, их не проведешь такими задачками, это однозначно open. И здесь, конечно, мы начинаем выкидывать от вот таких категорий, когда туз не мастевой. Собрать флеш-дро от девятки или флеш-дро от семерки, да, в данном случае слишком неприятно и отправляются такого рода руки в пас. То есть важным критерием как раз потенциал на нацовый эквити на постфлопе. Ну, да, это как раз пример руки, которая, несмотря на низкие ранги карт, очень хорошую связанность имеет и попадает в огромное количество стрит-дро или врапов. Кто с Амахой мало знаком, как раз таки врапы не знает, что такое, вот, почитайте, поинтересуйтесь. В рамках этого стрима я рассказывать не буду. Это довольно интересная вещь, которая нет в холдуме. Туздама 8-8. Тут вас спрашивать не буду, это тоже довольно сильная рука, карманка, две холдемные руки. Туздама и 8-8. Сань, ведь открытие пограничных рук типа АЖ-10-4 нужно еще и для баланса наших открытий сильными, или в турнирах это не имеет значения? Мы же не можем сидеть с VP по 11. На самом деле, вот для баланса я все меньше рассматриваю какие-то руки, вот такие для баланса, я от них больше отказываюсь. Может быть, это и ошибка, но стараюсь больше переходить в эксплойт. То есть, если есть у меня рука даже в этой позиции 9-7-6-4, две масти, 9-7-6-5, две масти, что-нибудь такое, да, низкие карты, и я понимаю, что меня под баунти, ну, зайдет под меня каждый. Я соберу свои 7 хай флешдро, и две младшие пары потенциально, да, я отказываюсь от такого рода рук. По идее, да, нужно для баланса руки такие иметь, но у меня будут другие. У меня будут тоже туз 9-7-5, туз 9-6-4, то есть я просто от них отказываюсь. Может быть, это и ошибочно. Я думаю, что вот вторая часть твоего вопроса, она больше относится как бы, она больше имеет смысл как бы как в качестве ответа на первую часть. В турнирах это не имеет значения, да, и в качестве эксплойта стоит заводить. Стоит заводить больше туз-король, даже может не мастевых, но там туз-король, туз-дама, туз-7, туз-дама 7-6, что-нибудь такое. Вот. Еще пару минут мы поотвечаем с этой глубиной на такие вопросы. Король валь 4 тоже достаточно просто. Высокая пара, высокая масть, здесь никаких вопросов нет, конечно же, это open. Нам легкие вопросы задает солвер. Туз валет 7, тоже высокая пара, лучшая масть, хорошая связка, это тоже, конечно же, open. Здесь ни от какой руки не стоит отказываться. Даже радужную имеет смысл открывать. Но на самом деле, если мы рассмотрим баунти турниры, то можно и отказываться от таких рук. Это баунти. Ой, Streamlabs начал там спамить. Ну, это сорян. 10-8-2-2. Тут тоже из простого это однозначный пас. То есть мы такое не рассматриваем, вас тоже спрашивать не буду. Туз 4-3-3. Вот это интересная рука с точки зрения того, чтобы подискутировать. Как раз то, что спрашивал Арабина Галактан. Я правильно произношу твой ник? Арабина Галактан, наверное. Напишите, вы бы открывали такую руку с МП в 100 блайндах? Или нет? Здесь я обозначил, для большого блайнда надо поставить блайнд. Рейс. Арабина Галактан пишет. Рейс. Вот Том Гейм говорит фолд. С МП или баттон? С МП. С МП. С МП в 100 блайндах в турнире. Не в кэше, а именно в турнире. Андрей, привет. Да-да, привет. Баттон. Не-не-не, вот красным отмечен, герой у нас здесь сидит. Если это турнирный, безрейковая среда, анты посередине лежит 0.8, поэтому нам нужно заходить шире, и диапазон открытия суммарный порядка 29%, если не ошибаюсь. 29%, да.
Вернемся. Так, туз 4-3-3. В общем и целом, я думаю, что это open с точки зрения солвера. Солвер такую руку будет открывать, по моему мнению. Мастевой туз, хорошая связанная пара, то есть пара уже есть в руке. Ну и, собственно, отказываться от флеш-дро от четверки точно нужно, да, с middle position. Три карты в одном масте тоже стоит отказываться. Но на самом деле вот тут как раз, вот с этой рукой, туз 4-3-3, я бы предложил с точки зрения вот такого эксплойта, опять же, против поля, эксплойта против такой меты. Несмотря на то, что эта рука приносит 0.21 ББ в целом, а, несмотря на это, тоже отказываться чуть больше от такого рода рук. Туз 4-4-3, там тоже, туз 4-3-3, туз 4-3-3. Отказываться от такого рода рук в качестве middle position, начинать их открывать только с котов, потому что слабый игрок, он по сравнению с солвером, на который будет больше количество fold equity, и солвер выкинет руку типа король 9-9-2, условно радуга, да, вот он выкинет с этой позиции при нашем открытии, а слабый игрок, который еще и покрывает под баунти, он зайдет и на флопе 9-4-3 мы попадем в младший сет чуть чаще, он попадет в старший сет. То есть он с флопа ошибется, но мы попадем в сет младше. То есть, как бы такого рода руки, когда мы открываем, вот солвер, когда открывает, он рассчитывается, соответственно, определенная fold equity на всех остальных. И если рассматривать fold equity, который есть у людей, на людей, то этого fold equity меньше, и чуть чаще пары повыше зайдут, и такая рука, я думаю, что против людей она принесет меньше по мат-ожиданию, чем то, что рисует Солвер. Поэтому в ранних позициях я бы предложил отказываться. 3-3 получше, значит, чем 4-4, пишет Том. Слушай, да, по цифрам так. Тут 4-3-3, 0.26, тут 4-4-3, 0.21. Ну, кстати, да. Вот есть какой-то такой эффект в этом, что чуть больше. Кстати, арабина галактана, сибирская лиственница, супервещество. Тебе бы знать, живя в Сибири. Ты знаешь, я не знал. Это наверное, по латыни, да? Наверное, так. 3-3 не зарезано, типа. Угу. Туз 4-3-3. Чуть получше. Да, что получается в диапазоне, ну это как бы уже это next level. Тройки, двойки у солвера в диапазоне защиты, в диапазоне открытия их они меньше представлены, поэтому они более открыты, как чистые ауты у нас. Солвер любит двойки, ну и тройки, я так понимаю, в этом из этого же разряда. Тикицен пишет, а как люди в турнирах 3-бетят в широких глубинах? Вопрос. Мне кажется, что если Нитова, я бы все равно опенил. Ведь даже если фолдек, ведь, допустим, меньше, но реализации при хорошей игре все равно будет достаточно. Основной критерий, который, ну вот как бы поскольку турниры сейчас преимущественно идут в формате баунти, то есть баунти турнир это самый популярный сейчас вид турниров, и они подразумевают собой выбивание другого игрока и получение за него награды. И в стаблайндах, особенно в ранней стадии, да, вот баунти пересчитывается как четверть или треть, ну, разная математика есть, по-разному считают, четверть или треть от твоего стартового стека. То есть, условно, если ты выбил оппонента, то тебе в эквиваленте в пересчете дают за него 25 ББ. То есть, если ты выбил, то 25 ББ дают. То есть, наш диапазон должен быть намного более лузовый, если мы покрываем оппонента. И есть шанс его выбить. И в соответствии с этим Fold Equity вот буквально один или два блайнда потерял в предыдущей раздаче, и тебя весь стол покрывает, Fold Equity будет уже намного меньше, чем в обычной игре. А в регулярном турнире, да, можно как бы в большой... все, что ты написал, да, в Fold Equity даже если меньше, но реализация при хорошей игре на постфлопе, она принесет свои плоды, и действительно даже от таких рук не стоит отказываться. Но начинающим я бы посоветовал как раз меньше таких рук все-таки заводить, начинающим в турнире. Понял логику, тогда рассуждение про более нетовый опыт справедливо. Да, как-то так. Давайте сделаем перерыв, мы 45 минут обучаемся, и мы перейдем дальше уже к движению в меньшие глубины и увеличение тайтовости во второй части нашего стрима. А сейчас на 5 минут отвлечемся, сделаем небольшой перекур.